Доброго вечора. Телеканал АТР, спецефір, це Прайм Бондаренко. Мене звати Христина Бондаренко. И в нашей студии Ахтем Чайгоз, Ильми Умеров. Здравствуйте, салям алейкум. Я могу сказать, что... Ахшамлар Волсон. Я настолько вот за всю свою жизнь так не переживала ни за один эфир, как вот сейчас. Это честно, искренне для вас двоих. Я очень переживаю. Я неимоверно рада, что я вижу вас сейчас вживую, потому что с вами мы общались один раз по телефону. Я вспомню обязательно этот случай. Тайну и сразу раскрыла. А с вас я видела в основном по скайпу. Вы знаете, я бы начала, наверное, с того, что вот мы все следили за сегодняшним днем. Я видела, как президент наградил вас орденом за мужество и несокрушимость духа. Но мне кажется, что мысленно украинцы вас этим орденом наградили давно. Мы все наблюдали за вашей борьбой, начиная с самого начала. И о каждом из вас я узнала у работников здесь АТР. А вас, Ахтем, знаете, как вас называют? Вас называют боевым крылом крымско-татарского народа, боевым крылом Меджлиса. Вы очень радикальный. Это значит обвинение, то, что вписала, что я занимался боевыми? Нет, нет, мы об этом обязательно поговорим. О вас говорят, что вы вот настолько авторитетны, что для вас каждое ваше слово, которое было в скайпе здесь, воспринималось вот как истина в последней инстанции. Это правда. Я могу говорить это как украинка. Возможно, с одной стороны, это плохо, что я веду этот эфир, с другой стороны, хорошо, потому что на материке совершенно по-другому это все видится. Ну, собственно, хватит, наверное, уже предисловия, да, хватит уже этого вступления. Я, наверное, дам слово вам сейчас обоим. Вот все, что вы хотите говорить, вот сейчас, да, в начале, я очень хочу, чтобы вы это сказали. А потом я уже буду задавать вопросы. Последний раз я АТР видел, когда меня уже закрыли в СИЗО. И ко мне подсадили первого моего как бы соседа-сидельца. Это был по убеждениям коммунист. Но он зашел с маленьким таким монитором. И вместо антенны 2 алюминиевые ложки, которые мы ходили по камере небольшой и искали каким же образом. И на фоне того, что все каналы были украинские закрыты, и в доступе было только российское телевидение, АТР на тот период это был глоток воздуха. Я вообще как бы к АТРу в Крыму, когда он создавался, развивался, я к нему относился как вот одной из национальных идей. И я всегда с гордостью вот и смотрел, и участвовал, и где-то, если свое мнение говорил, с гордостью замечал, что очень высокого уровня телевидения. Для крымского татарина, для крымских татар, которые были лишены этой возможности десятилетиями, получить сразу вот такого очень высокого уровня телевидения, это на самом деле было очень важно. Так вот, я до 12 часов ночи сидел и понимал, что с этим уходит, вот, вернее, не уходит, а вот начинается репрессия национального масштаба, когда вот часы закончатся в 24:00. Вот это была первая весточка репрессий национального масштаба. Ну, причины понятны были. Украинский флаг, крымско-татарский флаг, актуальность всех вопросов, транслируемых в тот период уже при оккупации.
Прямые трансляции эфиры. самой оккупации. Да, продолжение этих всех ток-шоу, где мы говорили о аннексии, об оккупации, ведущие, которые помогали делать очень высокий уровень этому телевидению, наши ведущие. И вот 24:00 у меня дальше начался кошмар. С того момента кошмар, потому что нужно было с утра до вечера, потому что ты сидишь в замкнутом пространстве, смотреть и слушать и видеть бред, который называется российское телевидение, которое называется журналистика, обзывается журналистикой, эту всю истеричность, этот непрофессионализм, эту ложь. И только, скажем так, чтобы другой возможности нет иметь информацию, и чтобы каким-то образом хотя бы иметь представление, что же происходит в Украине, в Крыму, в других частях, какова ситуация, мне позволял мой опыт, потому что я воспринимал картинку фактажа, который потом они по-своему, значит, интерпретировали. И вот этот только опыт. Стать, вот такое выражение есть, ватой стать, на самом деле с ума сойти от вот такой подачи информации, как это на российском телевидении, это я ощутил, что это вполне реально. Давайте, я бы хотела все-таки с хронологии начать. Что касается, что касается, значит, сегодняшних событий, ну вот это... Какие у вас вообще ощущения? Вы, я помню, зашли в студию, вы сели, говорите, я 3 года солнца не видел, света не видел. Нет, это я как Ну, бы... все равно это... Я понимаю, да. это на самом деле правда, но у меня другие, вот, у меня другие чувства. Во-первых, у меня ощущение реальности, за которую человек сидит и борется, да, вот свобода, вот общение, все лица, они другие. И возможность сейчас, мы с ним сейчас не на своей родине. И вот боль фактически заключается в том, что ты не можешь это все сейчас делать так же, как до оккупации на своей родине. И видеть своих соотечественников, общаться с ними, с родными, с близкими, ходить по своей земле. Зайти в свой дом. Но я знаю, что мне много звонков, и я знаю, что вот это не освобождение, это не тот случай, а вот это вот как вызволено, да, вот это очень, очень символично и для нашего народа. Я вот хочу к своим соотечественникам обратиться в первую очередь. Без evde haytacağımız, vatanımızın hep tabırda biz düşmanların elinden horç alacağımız. Herkes bunu bilsin. Вот вот у меня вся моя душа там. Ильмега, ваши ощущения? Что вы вот сейчас Раз чувствуете? мы начали говорить об АТР, я сейчас не буду вспоминать, как АТР закрыли, я только напомню своим соотечественникам и всем телезрителям, что уголовное дело, которое было возбуждено в отношении меня, было как раз по программе 19 марта 2016 года на АТР. И 1,5 года я был под подпиской о невыезде, я не мог выехать на материковую часть Украины, не был у вас в студии,
Очень по вам всем соскучился. Но это как бы не самое главное. Главное, что у нас продолжается борьба за свою родину. Родина оккупирована, аннексирована другим государством, и эту агрессию необходимо каким-то образом останавливать. Я уверен, что это обязательно произойдет, иначе не стоит участвовать в каких-то в национальном движении. У нас борьба вся заключается в крымско-татарском национальном движении. Скажите, вы сегодня говорили о том, что обязательно вернетесь в Крым. Вам не запретили въезд, но теоретически на админгранице вас могут задержать. Не в этом суть, Кристина. Да, я понимаю, но... Весь наш да. народ десятилетиями боролся за возвращение на свою родину. Мы, не живя на родине, вот я полжизни прожил на чужбине, но все мое существо, все мои мысли, видимо, генетически заложены были вернуться домой на родину. Поэтому вот это наше, и то, что Ильми говорит, то, что мы говорим, что мы домой поедем, это не есть демонстрация какой-то вот, знаете, специального действия. Это в нас заложено. Мы не можем себя ощущать вне нашего Крыма. Мы сегодня тоже дома. Это государство, которое является нашим государством. Но наша суть, наши действия, они продиктованы тем, что корни наши в Крыму, близкие, родственники, там, деды наши захоронены в Крыму. По-другому быть не может. Мы не можем уподобляться манкуртам, у которых нет ни как рода и племени, да, и считать, что в самолете родился, значит, родина самолет, и, значит, исходить из того, что где тебе лучше, и там вот, значит, твоя родина. Понимаете? У нас другое. Я думаю, что не только у нас. Почему украинцы нам очень близки? Потому что у них тоже очень сильно развиты эти традиции. Поэтому мы, когда говорим, мы обязательно поедем домой, потому что там все наше. Потому что там все дышит нами. Крым, пока мы не вернулись, это была территория. Когда мы вернулись в Крым, оживали вот как будто, знаете, вот исторические места, да, там какие-то вот объекты природные, море по-другому дышало, потому что мы чувствовали, что наша Родина нас дождалась. Понимаете? И, конечно же, мы домой поедем. Это обязательно случится. Я бы очень хотела поговорить сейчас про сегодняшний день, как это было, да, как планировалось. На самом деле это все было очень неожиданно. Я вначале заикнулась про наш с вами разговор, и думаю, я могу сказать о том, что мы один раз с вами разговаривали, да? А по телефону я очень хорошо запомнила и ваше настроение тогда, и все, что вы тогда говорили. Мне тогда показалось... Вот вы тоже говорите, что вы вернетесь в Крым, что Крым всегда будет крымско-татарским, но мне тогда показалось, что вы вот вы приняли то, что произошло, да, и мне кажется, что вы уже тогда не думали, что настолько скоро может быть ваше освобождение. И тут, когда я вижу эту новость, я вспоминаю наш с вами разговор, для меня это был просто вот, ну, нереально, не то чтобы сюрприз, но я не могла поверить в это. И мне сразу же вспомнилось наш, опять-таки, разговор. Мне интересно, а когда вы об этом узнали, да? Как это все происходило? Знали ли вы, куда вы едете?
Вот кто к вам зашел в камеру, например, Ну, да? Как это начнем, было? с другого. Человек всегда живет надеждой. Но дело в том, что надежда это может... Человек, живя надеждой и не предпринимая каких-либо действий, то эта надежда может оказаться губительной. Конечно, что тут говорить, сидишь первое время, смотришь в эту железную дверь и ждешь, когда она откроется, и тебе скажут, что с вещами на выход. Вы с самого начала это ждали? Ну, любой, даже который совершил какое-то реальное преступление и попадает туда, он в любом случае живет такой надеждой, потому что СИЗО, оно по своему призванию, то есть закладывается так, как институт, вернее, вот, да, институт, который должен сломать, потому что это полнейшая изоляция, это не лагерь, ты никуда не выходишь. И потом надо для себя принять решение. Вот. Мне удалось это решение принять, и, конечно же, какие только с первого дня не шли предложения, все они гнусные были. У меня даже эмоций не было на эти... Какие это были предложения? Когда они начались? С самого начала? С самого Когда это начала, было? То есть с первого дня? Момента, когда меня, я думал, похищают, и привезли в подвал бывшего здания СБУ, с самого начала речь шла о том, что все зависит от моего поведения. Условия поведения – это то, что, значит, я должен сделать ряд заявлений и порочащих достоинства наших лидеров, и, значит, пусть не искренне, но чтобы это выглядело, что вот я эту реальность не просто воспринимаю, то есть оккупацию, а я даже готов, значит, в ряды коллаборантов переходить. Кто эти люди были? Насколько это были длительные разные. разговоры? Это исследователи были, это были в гражданском, ну, по-разному. Я же говорю, это у меня даже эмоции не вызывало, потому что я принял решение и для себя говорил, что... И говорил им, выслушивал и говорил, что мне это не интересно. И я особенно вот когда эти судебные заседания шли, это, ну, я думаю, что в современной истории это может быть единичный случай, когда 150 заседаний практически регулярных, там неделю по 4 заседания, больше года. И это много сил забирает, много нервов, но в то же время ты точно знаешь, чем это закончится. Да, я слышал, мне приносили выкладки с интернета, разные мнения там, что... А кто подбирал это? И что это были за выкладки? Это мои именно? адвокаты, ну, с Ваши? интернета. То есть это ваши, моя да. жена. Да, я поняла. И я видел, что помимо того, что я сам ощущал, я видел внешний фон, который говорит о том, что все понимают, что я сяду надолго. Некоторые просто рассуждают, что это может быть 5, 6, 7 лет. Я допускал, что по новой трактовке статьи там вообще 15 лет. И нужно было готовиться, что максимально меня посадят. И я к этому, я даже помню, сказал Мустафага, я за год-два торговаться не буду, и я не намерен позорить свой народ. Вот я искренне это говорю, это не пафос. Потому что на мои заседания ходили сотни моих соотечественников, я их через телевизор видел. И я видел, что они хотят через меня ретранслировать миру, и в первую очередь России, свою непокорность, свое право, свою смелость, активность. Вот. И я пытался это делать в тех объемах, насколько это возможно. Было какое-то психологическое давление. Мы все слышали об этих карательных машинах и об этом давлении, которое себе позволяет ФСБ. В чем оно проявляется? Я вам так скажу. Вот мы говорим,
что это полицейское государство, да? Значит, у него атрибуты все должны быть именно такого характера. Ну нельзя, если мы знаем, что это полицейское государство, как сейчас, допустим, ряд общественных объединений Европы, да, пытается законодательную часть рассматривать как что-то похожее на суд, похожее на прокуратуру, похожее там на полицию. Нет. Это карательная система, потому что полицейское государство. А значит, и действия, и инструкции, все этому соответствует. Поэтому, например, когда мы называли этап это пыткой. Что это означает? Тебя выводят с камеры в 7 утра, ну, чтобы на суд этапировать, да? Ты находишься в так называемой кишке, где очень сыро, где очень темно, и ты можешь в этой кишке или в стакане, то есть очень маленькое помещение, находиться часами. Сколько человек? Это может быть и 20, и 30, и 40 человек. Суть не в этом. То есть это, согласно их нормативов, это соответствует вот тому, что я сказал выше, карательной системе. Потом тебя сажают в автозак, где тоже стаканы. Потом тебя привозят в суд, и в суде, в подвале тоже в стакане держат. Если это на самом деле пытка, это унижение человеческого достоинства, это ужасные условия. Но я еще раз говорю, но если ты понимаешь, что ты попал в лапы полицейскому государству и будут карательные методы, то ждать от них, что они тебе скажут: извините, пожалуйста, сядьте вот сюда, вот вам чай. Да, мы ваш обед не дали, продержали вас в этом стакане весь день, полчаса заседания прошло, так называемого суда. Тогда это, конечно... С кем вы были в камере? Вот расскажите про эти условия. Камера, я же опять говорю, это вот та реальность, в которую ты попадаешь. Описывать это все там... С кем? Кто был с вами? Разные были за время Подсаживали моего ли? Я знаю, что есть такая практика подсаживать определенных агентов, которые уговаривают... Я вам так скажу. Это все не есть фантазии чьи-то, то, что вы говорите. Но я не хочу об этом разговаривать. Я знаю и в жизни, и в тюрьме, как принято говорить, там по жизни, нужно иметь свои принципы и вести себя соответственно принципам, определяющим достоинство, там, честь, да, и тогда к тебе появится и уважение, и тех, кто сидит, и тех, кто тебя, вернее, по долгу службы должен тебя там выводить. Кто эти люди были в основном? Ну, обычные люди, совершившие какие-либо преступления, и сидел со мной первый сиделец, которого признали, вернее, он сам признался в убийстве, второй там торговля наркотиками, третий кража, четвертый... Ну, то есть не подсаживали к вам? Нет, почему? Я же сказал, это не фантазии. Да? Просто нет, это реальные, реальные были. Но я же говорю, это реальные вещи, о которых вы говорите. Но я абсолютно, вот мне не интересно это как бы сейчас объяснять, на чем я спал, чем я дышал, что там ел, пил или что-то делал, или не ел, не пил. Это вот те аспекты твоего сидения, которые не должны влиять на твой характер, если ты себя считаешь мужчиной. Но вы для себя понимаете, что вы за эти 3 года поменялись? Что вы знаете, я могу так сказать, вот я сейчас с вами общаюсь вживую, опять ссылаясь, да, на тот телефонный разговор, и у меня было несколько интервью с людьми, которые там выходили из плена. Они совершенно по-другому, они глобально мыслят и совершенно по-другому смотрят на очень многие вещи. Очень многое в своей жизни переобдумывают, Кристина. переосмысливают. Может быть, что с вами произошло за эти 3 Кристина. года? Я, если можно, Да, давайте. вклинюсь. Конечно. Я знаю Ахтема 25 лет, и мне кажется, что он за
неполных 3 года, которые отсидел в следственном изоляторе, абсолютно не изменился. Он не поменял ни один из своих принципов. Он остался тем самым Ахтемом Чийгоз, который пользуется уважением и доверием в своем собственном народе. И то, что мы сегодня вдвоем здесь у вас в студии находимся, у нас не одинаковая судьба, не одинаковая ситуация. Ахтем реально вышел из тюрьмы на свободу. А я находился 1,5 года под подпиской о невыезде, то есть я находился дома. В последнюю неделю я был на стационарном лечении в районной больнице Бахчисарайской. Меня вытащили из больницы. Многих вещей мы действительно на самом деле не знаем. Что происходило, кто договаривался, о чем договаривался, обмены ли это были, политические или какие-то тоже торги. Или знаем, но очень мало. Вот, например, у меня 12 октября были гости из Москвы, 2 высокопоставленных работников ФСБ, которые предложили написать прошение на имя президента Путина о помиловании. И тогда ваше уголовное дело закрывается, все обнуляется, судимости нет, вы чистым становитесь. Я, конечно, категорически отказался. Они использовали некоторые методы воздействия, которые от советских времен, наверное, мало чем отличаются. Во-первых, Ахтем на все согласился и уже дал свое согласие. Во-вторых, Мустафа Джемилев и Рифат Чубаров живут в Киеве, в свое удовольствие мотаются по миру, принимая все прелести жизни. Вот такие методы давления были даже при том, что я как бы находился дома. Но сегодня, я думаю, есть еще один аспект, о котором надо поговорить. Это о борьбе крымско-татарского народа за свою родину Крым, о борьбе Украины за восстановление своей территориальной целостности, то есть деоккупация Крыма, возвращение Крыма в состав Украины и освобождение Донецка и Луганска, о том, как весь мир поддерживает в этом стремлении Украину, как практически подавляющее большинство ведущих стран поддерживают Украину. Этому подтверждение несколько резолюций на уровне Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций, на уровне Европейского Союза, на уровне других общественных, международных, серьезных организаций, разных общественных организаций в самой Украине. И вся эта борьба начинает давать какие-то результаты. Если Ахтем Чийгоз, обвиняемый по очень серьезной статье и получивший приговор на 8 лет, почти 3 года реально отсидел и не знал, какие процессы вокруг его имени и какие торги происходят, и вдруг почти что внезапно, совершенно неожиданно его приходят, забирают из камеры, отправляют, садят в самолет и отправляют сначала на территорию Российской Федерации в Анапу, потом из Анапы в Анкару. Оказавшись в Анкаре, он только тогда осознает, что произошло. В Анапе были у вас какие-то встречи? Нет, в Анапе это технический пункт, чтобы не светиться самолету в Крыму, то есть санкции. Мне сейчас, извините, и вот редактор... Ильич сейчас это сказал, и вот там, только спустившись на землю с этого самолета, я его обнял, я его 25 лет, последние вот эти годы не видел, хотя мы 25 лет вместе. 25 лет. И вот то, что он сказал, я это и хотел, что я как-то кому-то даже сказал, если вы думаете, что Чийгоз поменялся, вы глубоко ошибаетесь.
Я должна буду проанонсировать, у нас будет телемост и с нашими коллегами, коллеги телеканала «Прямой». Я так понимаю, что как только будет возможность, мы обязательно подключим их тоже к эфиру, потому что вы действительно сегодня эксклюзивные гости. И очень хорошо, что как можно больше людей здесь, на материковой Украине, сможет вас увидеть и сможет вас послушать, потому что это действительно важно. Я бы все-таки сейчас хотела вернуться вот к деталям, да, вашего возвращения в Украину. Анапа, да, то есть вам в самолете, кто еще с вами летел в самолете? Кто были эти люди? Как это все происходило? Вот смотрите, я свою часть расскажу, Да, а Ахтем потом расскажет Ну, мы в свою одном часть. самолете были. Рассказывай, потому что... Просто я лежу в больнице, ко мне приходит несколько человек, в том числе сотрудник, есть такая федеральная служба исполнения наказаний. У меня же уже есть приговор, я только должен был начать отсиживать 2 года реального срока, который мне приговорил суд. Но я нахожусь в больнице, приходят и говорят, есть указ о реабилитации вас и закрытии уголовного дела. Для этого вам необходимо с нами проехать в офис ФСИН, Федеральной службы исполнения наказаний в Симферополь, ознакомиться с соответствующим указом президента Российской Федерации, и вы свободны. Это был чистой воды обман. Меня посадили в скорую помощь. 2 медицинских работника, один из них врач, один фельдшер, сопровождали всю дорогу. И когда мы приехали уже в Симферополь, я почувствовал, что мы едем куда-то не туда, не в центр, а в сторону аэропорта. Привезли в аэропорт, некоторое время подержали, ну, там на какой-то территории, стекла были матовые, поэтому, в общем-то, ничего не было видно. Потом попросили подняться, ну, попросили выйти, и уже под белые рученьки завели в самолет. Там уже сидел Ахтем, ближе к хвосту самолета. Сразу предупредили ни в коем случае не разговаривать, друг на друга не смотреть. Вообще не смотреть в самолет, а вот голову опустить. Через некоторое время, ну, я уже буду говорить, как оно есть на самом Да, деле. одну секунду. Я хочу поздороваться с нашими коллегами. Я сказала о том, что нам важно, чтобы как можно больше сегодня увидели наш эфир. Коллеги из телеканала «Прямой», здравствуйте. Я технически, наверное, должна с вами поздороваться, правильно? Чуємо щось, бо поки ми не чуємо. Микола Вересень. Пане А, Микола, привіт. Так, вітаю вас. Модеруй, будь ласка. Привіт. Давай. Вітаю вас. Так, отже, ми переходимо до студії, далі будемо підключатися. Да. Отже, ми вже представили. Да, ми вже представилися. В нас просто зараз важлива якраз тема. Я би не хотіла перериватися. Я б будь надала ласка. можливість так продовжити саме цю розмову. Я чуть-чуть Да, про самолет. скажу. Самолет, да. Немножко скажу, что то же самое происходило со мной, хотя мне вот выдали в СИЗО, подписал я бумажку о том, что меня, значит, домой выпроваживают. И Вы адрес ничего не здесь спрашивали, вот что это, почему? Бахчисарай. Почему домой? Нет, Что потому происходит? что когда ко мне в 7 утра вошли целая группа оперативных работников и сказали с таким... Действительно, я первый раз видел их в таком состоянии, на их лице было абсолютное удивление, и они не понимали, что происходит, и сказали, что вас освобождают. Я не понял, говорю, вас это обрадовало или огорчило? Они говорят, мы еще не можем понять, что вообще происходит. И вот меня спустили, мне начальник сам СИЗО, я думаю, что это, не знаю, как расценивать, как Прочитай адрес. честь, что ли, потому что обычно не начальник СИЗО этими бумажками занимается. Но подписал, и здесь написано вот, указ президента Российской Федерации и о том, что я, значит, домой сопровождаюсь. Первая ваша мысль, что вы вообще подумали в этот момент? Знаете, я вот по характеру такой человек, что я считаю, что в подобных ситуациях задавать вопросы, это как бы показывать, что ты
проявляешь некое сомнение либо волнение. Я сказал, ну хорошо, я домой, значит домой. Хотя меня должны были за ворота СИЗО вывести, если я освобожден. Но там во внутреннем дворе закрытое, значит, это крытое помещение абсолютно, вообще все здание. Стоял тоже микроавтобус с затемненными стеклами, но, естественно, я увидел, что меня не домой везут, а в другую сторону, и привезли меня в аэропорт, и следом приехала скорая. Вот что я должен думать, когда передо мной сидят в машине люди в балаклавах, абсолютно не в униформе, без опознавательных каких-либо знаков. И в одном из них, смотря ему в глаза, я узнал того подлеца, который выполнял преступный приказ и почти 3 года назад участвовал в моем аресте. Вот он мне в глаза, я по глазам его узнал. Оказывается, вот Как вы думаете, это же было явно не случайностью, да? То есть это напоследок был И такой вот вам тут- привет? И вот тут, я сейчас объясню, и вот тут подъезжает скорая. Что я должен думать? Зачем мне скорая? Если я освобожден, если я претензий на здоровье не давал, если там я выгляжу нормально, да? Зачем скорая? Вот я в их глазах видел вот ту ненависть, но я видел, что какую-то беспомощность, чтобы реализовать эту ненависть. Вот тогда я стал понимать, что не в их руках моя судьба. И потом меня провели в самолет, я так еще грешным делом подумал, наверное, скорую подвели, вдруг там что-то со мной произойдет, чтобы какие-то меры принять. Но когда в самолет посадили, я думаю, все, Сибирь. И эта бумага. На самом деле для этого государства они за 5 минут меняют все, что хочешь. И можно предположить, что раз тебе дали эту бумагу, то в принципе я-то с СИЗО меня вывезли. И если со мной что-то случилось, то это уже не... То есть СИЗО себя перестраховало. И с этим ощущением потом я увидел Ильмирь и стал думать, хорошо, меня в Сибирь, а его куда? А если меня вывозят в Украину, то зачем Ильми вывозить? То есть мысль о том, что вас могут вывести в Украину, все-таки у вас была? Нет, Может, были какие-то предпосылки? это цена за принцип, вот, который я в руках держу, и я его как бы настаивал, и у меня в судебном решении Верховного суда они вынужденно признали меня гражданином Украины без оговорок на двойное гражданство, там, на принудительное российское. Поэтому я как бы предполагал, что они могут меня просто в какой-то момент экстрадировать. На подобные, на другие методы обмена, вот тут Ильми как бы вскользь сказал, я свое мнение высказал еще, по-моему, год назад, что менять меня на людей, которые совершили кровавые преступления, имеют на руках кровь непосредственно в моем государстве Украина, морально я это не готов принять. Я свое мнение высказал и довел это и до Мустафага, и до Рифата Чуба. То есть все-таки были какие-то разговоры, к вам заходили с разговорами о том, что возможен обмен? Нет, мне давали информацию, что очень бурно обсуждается эта тема разными там. И даже мой адвокат делал эти предположения. Мустафа Ага вам говорил, что вот есть такая возможность или нет? Нет, Вы с ним обсуждали мне что-то принесли потом его высказывание где-то на каком-то мероприятии общественном, где он сказал, что я убежден, что Чигос не согласится на обмен на преступников, на руках которых кровь. Вы знаете, вот у меня есть отец родной, да, в смысле меня создавший, воспитавший. Это мой отец по жизни. Но у меня есть еще отец, который, на которого
я ориентировался в своей политической деятельности, борьбе. Это Мустафа. Потому что сидеть в изоляции и иногда не знать, как принять решение, как поступить в такой ситуации, они часто возникали. Опыта у меня не было, и у меня есть просто принцип, есть характер, есть какая-то, может быть, там самоуверенность, но все равно надо принимать решения. И вот он мне, его опыт борьбы, я часто его вспоминал, как он ненавязчиво иногда говорил свое мнение, оно через время реализовывалось, і я на этом потихонечку воспитывался. Микола Вересень, мені теж підказують мої режисери, що є можливість послухати запитання. Так. Ми спочатку послухаємо Сергія. Сергія. По бюджету, що скажу. Це бюджет. Немає можливості, там в них інша тема. Будемо чекати від них зв'язок. Были ли какие-то предпосылки? За несколько дней до вашего возврата, какие-то, может быть, у вас, либо это предпосылки, которые вы видели по поведению людей, которые вокруг вас, либо вы что-то чувствовали, либо какие-то звонки, что-то такое, что вы сейчас, уже анализируя, понимаете, что наверное, это планировалось? Я уже сказал, что приходило 2 сотрудника ФСБ, которые сделали предложение, это они ко мне домой приезжали. После этого больше никаких контактов не было, и я никаких обещаний или подписания каких-то бумаг или каких-то переговоров. Больше ничего не было. Все остальное произошло по факту. Для меня очень неожиданно. Честно говоря, у меня уже котомочка на колонию была дома готова. Дубленка, теплые носки, все, что для этого необходимо, я уже в путь приготовился. И если бы со мной кто-то советовался или что-то мне предлагал, я за каких-то несчастных 2 года будущей отсидки не стал бы ни о чем просить. То есть я на самом деле ни о чем не просил и просить не собирался. Просто в переговорных процессах между президентами нескольких, получается, стран была озвучена моя фамилия рядом с фамилией Ахтема Чийгоза. И таким образом я тоже попал в число тех, кого освободили. Если Ахтема освободили из тюрьмы, то меня освободили из больницы. А у меня те же субъекты приходили и сказали, что мы пришли вас освобождать. Я столько времени, поступали какие-то предложения, у меня эмоций не было, я сказал их освобождайте. Потом, когда мне стали говорить, что что-то там подписывать или еще там такие условия, я сказал, ребят, если бы я хотел таким путем освободиться, я бы не сидел здесь, я бы или сразу вышел, или через какое-то быстрое время вышел. Когда вы приземлились уже в Турции, кто вас там встретил? И была ли у вас тогда уже возможность задать вопрос, что произошло, почему так, почему Турция? И что вам ответили? Когда мы приземлились, мы уже сверху видели, что это Турция. Сперва мы гадали, я думаю, и ты гадал, когда я увидел какие-то объекты. Села и мечети, очень похожие на турецкие, и красные крыши, я точно знал, что это не Российская Федерация, одинаковое ощущение. И предположил, что это Турция. У нас одинаковое было ощущение. А когда мы уже на землю ступили... Здесь можно рассказать. Я думаю, что я зашел сотрудник, скажу, который нас сопровождал, попросил Ахтема пройти. Они спустились до трапа, я так думаю. И его отпустили, потому что в метрах 200 находился, это был край разгоночной полосы. Аэропорта или аэродрома. В 200 метрах от самолета находился один автомобиль, и рядом с ним несколько человек. Это те, которые нас встречали. От трапа отправили Ахтема. Когда Ахтем до них дошел, потом зашли за мной. Меня точно так спустили с трапа самолета и указали, иди туда.
Я З подошел, другої и в спроби этом нічого не месте мы вийшло. только... Отже, у нас Віктор появилась Єленський, Народний возможность фронт, у нас в поздороваться гостях. Дякую, що и були. Дякую, начать що витратили общаться. свій час. Сергій Обняться. Мельничук, позафракційний Це До депутат. этого мы Дякую, що прийшли до нас. фактически Дякую, що даже не могли между собой там не пообщаться, не Дякую, що поздороваться. прийшли Почему, до как вы нас. думаете, почему вы в Бажаю самолете вам не заснувати разрешали свій общаться? телеканал. Я же, І там вот, Почему была такая понимаете, секретность? Их логику объяснять очень трудно. Да, Сейчас, да. Евгений, тут Матвію не логики Радопольському, який дело. буде вести Вот свою мы частину опять-таки сьогоднішнього вечора. ищем Пане что-то Юрію, разумное, Дякую, но при этом шановним мы депутатам. четко убеждены, что Я не это знаю, политическое... буде зараз пауза чи ні. Отже, я готовий для полицейское початку государство другої с частини карательными програми «Ехо системами. України». Этот вопрос не возникал у нас, Поїхали. потому что они поступают и действуют везде так, вот как соответствует ихнему названию. Полицейское государство, карательная система. Все, точка. У вас теперь, когда вы поняли, что вас освободили, расскажите, кто вам это сказал? Кто сказал вам эту новость? Нет, не так. Как То, было? что меня освободили, это вот бумажка. Да, бумажка, дали. да. А когда я очутился на земле Турции, у меня появилась впервые уверенность в том, что я уже на свободе. Уже не в тюрьме. Да, уже, скажем так, не в тюрьме. Потому что свобода – это понятие относительное. Я в тюрьме часто убеждался, что я свободнее, чем некоторые, которых я видел там по телевидению или там, о которых знал, например, там коллаборанты, да, вот эти вот. Я А что, кстати, вы видели по телевидению? Там было российское телевидение? Да, Что у вас было только в камере? российское. Только российское. Только российское. То есть то, что происходит в Украине, вы фактически узнавали из сводок, которые вам приносили, о которых вы говорили? Нет, если показывали, что, значит, как они там называют это, нарушили перемирие, обстреляли там такую-то территорию, значит, хунта или там ВСУ, я понимал, что, значит, они обстреляли и нарушили перемирие и, значит, обвиняют в этом украинскую сторону. Потому что я все-таки уже взрослый. А что вообще думаете про перемирие, Например, про ситуацию? Да. они показывают День независимости, и кадры идут и с усмешкой говорят о том, что, значит, высмеивают некую армию. Я успеваю рассмотреть картинку и вижу хорошие современные танки, вооружение, и я знаю, что это их бесит, и эту Украину они не смогут завоевать или там сломать или заставить. Вот это я вот таким методом я искал для себя, вернее, пытался понять, что происходит. А потом через неделю там придет адвокат или там жена придет. Я говорил: слушай, вот это, что там происходит? И дополнял. Ну вот ваше представление, вы все равно складывали себе этот пазл у себя в голове, там, да, отвечая на какие там из вот этих кусочков, да, которые вам приносили Конечно. сообщения ваша жена. И вы, ну вот уже почти день, да, в Украине, ну немного меньше. Ваше видение там и вот то, что вы видели в реальности, оно совпадает? Вы так видели все события в Украине, Вот как все, их увидели кто сейчас? Все, кто меня знают, они знают, что я не люблю говорить пафосно и там кому-то угождать. Я сегодня искренне говорил, что Украина великая держава. Я не сказал это для того, чтобы выглядеть перед кем-то хорошо. Потому что я видел, как эта страна обретает, не как принято считать 25 лет назад. 25 лет назад это бумажное оформление некой независимости было. Она сейчас обретает эту независимость, потому что у независимости есть определенные, должны быть то, что показывает, что это независимость. Это в первую очередь армия. Это в первую очередь, что народ, живущий в этой Украине, начинает себя чувствовать независимым. Да, к сожалению, может быть, через войну, через оккупацию все это пошло. Но оно вот сейчас к этому идет. Я вижу, что да, есть масса проблем, но эта демократия, она подразумевает вот эти раздраи, которые по российскому телевидению так широко рекламируют, и что там дерутся, что там скандалят. Но в то же время, когда Думу показывают с ее баранами,
Понимаете? Так лучше пусть вот так будет, действительно, эмоционально. Не, хочется, чтобы не было этого, это правда. Но при этом вот контрасты, понимаете? О чем вы говорили сегодня с президентом? Вот если говорить off the records. Я сегодня, например, в своем выступлении с гордостью говорил о том, что, вот понимаете, есть принцип, да, я вот показывал паспорт Украины и говорил, это не только твое право, да, которым тебе государство обязано наделять, да, это твои обязанности. И это принципы твои, определяющие твое достоинство. То есть, либо это для тебя бумажка, а значит, как в Украине, как в Крыму поступили ряд людей, некоторые получили второе вынужденное гражданство, но некоторые его рвали, мы это видели. То есть это сразу определило, что у него нету понятия достоинства, принципы. Ну, Ему все все же, равно, да, где да, жить, да. Он не знает, что такое патриотизм, понимаете? Поэтому я говорил о том, что я горжусь, для меня это принципиально, что я крымский татарин, что я, опять-таки, транслирую мнение и состояние большинства нашего народа у себя на родине. Это мы граждане Украины. Мы не свадьба в Малиновке, чтобы каждый раз крутить шапку. Это комедия, но она определяет много сотен лет историю России. Беспринципность, абсолютное неуважение, непонимание ценностей патриотизма, все время захватнические войны, колонизаторские войны, тюрьма народов, они же сами, все это, среди них тоже прекрасные есть писатели. Я учился в русской школе. Не я написал, что Россия – тюрьма народов. Как возвращать Крым? Крым? Я знаю, что Крым мы вернем. Опять-таки, я старше вас, и Ильми это знает. Если бы я, каким образом, какими путями, борьбой. Вот, например, я выбрал для себя вот такой характер борьбы. Ну, мне в 53 года, три своих дня рождения я практически провел в тюрьме. У меня внуки, мать похоронил, за меня мой народ похоронил. То есть цена борьбы достаточно высокая. Но это мой путь. У Ильми есть путь в таком состоянии, значит, ну, на самом деле, кто-то себя ветераном национального движения записал, он нормально двигается, нормально живет, но он хочет в прошлом, то, что в прошлом были заслуги, этим кичится. Это у нас не может быть ветеранов национального движения. Даже умирающие, уже состарившиеся, которые имеют массу, например, люди продолжают борьбу. По-разному мнения высказывают, настаивают, отстаивают интересы своего народа. Вот Умеров болеет. Я имею право так говорить, я 25 лет с ним. Он мне как брат. Но он же мог просто, его бы никто не обвинил. У него операции серьезнейшие. Но он выбрал такой путь и сказал, я уверен, что он сказал себе, да я лучше умру, чем буду отмалчиваться и сидеть, и мало ли что там мне люди ничего не скажут. В первую очередь, я думаю, что мы друг другу сами себе сказали. А мы сами себе сможем простить, что мы промолчали, просидели. Значит, хорошее время мы патриоты, мы за народ боремся. Настало тяжелое время для нашего народа. Ну что ж, мы как все, как там, вот как другие поступим, да, как эти подлецы, коллаборанты, да? Нет, я и уверен, он точно так же мыслит. Точно так. И каждый из нас этот путь выбрал для себя, он разный. Наша задача все эти пути соединить и к цели, которая основная. Цель – это деоккупация, это ни на минуту не отвлекаясь от темы воссоздания нашей
территориальной автономии национальной. Тем более Вы в говорили этот с период президентом, когда будет говорили. проголосовано? Что он вам пообещал? Мы про голосование не говорили. Ильмир Расскажите, говорил Ильмир, свою речь. расскажите, это очень важно. Что вам говорил президент по поводу крымско-татарской автономии? Это должно быть, в ближайшее время должно было внесено в сессионный зал. Просто Говорил ли во он... время встречи с президентом я говорил об этом, что необходимо, не дожидаясь возвращения Крыма, не дожидаясь реально деоккупации, ставить вопросы о статусе крымско-татарского народа, об изменениях в Конституцию в повестку дня Верховной Рады и по возможности эти вопросы решать. Он сроки какие-то вам назвал? Нет, мы... Но это не было той беседой. встречи. Это не было беседы, это была официальная встреча и церемония награждения нас. То есть у вас не было Медалями за возможности заслуги. поговорить с Да ним? нет, не в этом суть. Как вам сказать, от того, что ты будешь везде каждый день там кричать об этом, кроме, скажем так, это неправильная форма. Есть четко определенная линия президента. Меня, кстати, сейчас указом включат в эту рабочую группу, да? Это было предложение председателя Меджлиса. Он с удовольствием... Рабочая группа по внесению изменений в Конституцию. Он с удовольствием, он сразу на это отреагировал и сказал, все, дал команду это распоряжение. Вы верите, значит. что это будет вот сейчас, до Нового года? Я понимаешь, Кристина, я не думаю, что нужно ставить вот таким образом вопрос, верю, не верю. Есть отношение к этому. Надо отслеживать, надо смотреть, как идет процесс. Верить мы всю жизнь верим. Ну, у вас, вот потому как он сейчас идет, у вас есть надежда, что это будет в ближайшее время? Потому что раньше это говорили, что это будет октябрь. Октябрь прошел. Кристина, мы не готовы сейчас обсуждать там конкретную дату. Я поняла. Я думаю, И может быть, сегодняшняя президент вас встреча- все-таки Сегодняшняя встреча в чем-то для меня убедил. важна была тем, что президент страны, которую я считаю своей, как крымский татарин, да, что я считаю себя гражданином этой страны, роль президента как лидера этой страны и его отношение к этой проблематике, меня это ее интересовало. И я это увидел, я думаю, что все мои соотечественники увидели, насколько этот президент готов и продолжает в направлении отстаивания и воссоздания наших прав. Спасибо вам большое за разговор. Дальше меня в этой студии сменит Шевкет Наматулаев. Это будет разговор на крымско-татарском, как раз для Крыма. Я очень рада этому разговору, искренне. Спасибо, что вы нашли возможность приехать в эту студию. Мы не прощаемся. Я хочу одну фразу сказать. Конечно. Если можно, я буду смотреть в камеру и скажу следующее. Я хочу поблагодарить своих соотечественников, которые живут в Крыму, несмотря на трудности, участвуют в национальном движении, борются за будущее Крыма, борются за его возвращение в состав Украины. И тех людей, которые нас поддерживали, приходя на заседания судов. У нас еще порядка 40 человек есть, которые являются политическими заключенными и находятся в следственных изоляторах и в тюрьмах. Процесс, который произошел вчера и сегодня, освобождение 2 человек, это маленький эпизод. Это начало больших процессов, которые обязательно закончатся победой Украины. Спасибо вам большое. Спасибо, что остаетесь с телеканалом АТР. До свидания.